В эфире программа «Тема дня» на ЮАКрым, в студии Георгий Спасококотский. Здравствуйте! Сегодня мы поговорим об успехах футбольного клуба «Таврия» на материковой Украине. Наш гость – вице-президент Федерации футбола Крыма Олег Комунер. Здравствуйте! Здравствуйте! Ну, я так залихваски начал с успехов. Ага. Да, были успехи в матче с Винницкой Нивой, выиграла команда. Но потом вот что-то пошло не очень. Вот, собственно говоря... Клуб, который был возрожден на материковой Украине. Сейчас он все же зашел в одну шестнадцатую, mm -hmm. что хорошо. Но вот Давидча с Днепром, Днепр, с командой «Днепр-1» сыграли со счетом 4-0 и не в пользу «Таврии». Что случилось? Ну, я думаю, что «Днепр» это очень сильная, очень опытная команда. Скажем так, не сама команда, а ее некоторые исполнители, которые еще в прошлом году играли в «Премьер-лиге». Так что наша команда, ну и надо учесть, что наша команда тоже после такой серии игр достаточно утомилась. Мы еще первый тайм довольно достойно провели, второй, конечно, посыпались. Но я думаю, что тренерский штаб примет это, проанализирует поражение, и больше у нас таких крупных поражений не будет. Как часто проходят матчи, с какой периодичностью? Раз в неделю. Если кубок, то получается тогда разбег получается и раз в три дня. Ну, собственно говоря, сама команда Таврия имеет достаточно славную историю. Были и выигрыши, ну, такими знаете, волнами это все идет, тут ну, где-то да. выиграли, тут чемпионат выиграли, тут немножко не очень. Но тем не менее, после переезда на материковую часть Украины как складывается вообще работа команды? То есть, ну, сам по себе такой переезд, это тоже некий стресс, в том числе организационный. Ну, скажем так, нам приходится начинать все с нуля, абсолютно все строить и менеджмент клуба, и организовывать спортивную, составляющую, это тренировочный процесс. Плюс у нас инфраструктурные проблемы, это у, у нас нет своего стадиона. Тот стадион, на котором мы играли прошлый сезон, он не подходит под стандартам ПФЛ, по и сейчас обсуждается, как его реконструкция идет, и уже вот Uh, наверное, скоро закупим туда пластиковые сиденья и будем производить там ремонт. Uh, сейчас мы играем в новой Каховке, опять же, опять снова переезд. Uh, к нам успе успели в Береславские болельщики, к нам привыкнуть. Uh, мы на некоторых матчах собирали уже полный стадион. Вот опять и спад по болельщикам и болельщикам ну, приходится ездить. болельщики да. будут ездить за командой, я думаю, это уже да ездят, тем более, через, через берег. Ну, опять же, очень спасибо нашим крымским болельщикам, которые ездят на матчи. Вот сейчас ребята были на игре с Днепром, посещают и домашние игры, и выездные. Так что, ну, конечно, да. Ну, скажем, наверное, даже не переезд, больше сказать, а построение всех процессов с нуля. Это, конечно, очень тяжело, и особенно, особенно это еще произв... Тяжело производить при уре достаточно урезанном бюджете. Смотрите, а в будущем, вот видите, уже один переезд, потом из Береслава, вот следующий переезд. Э, ну, ну, мы, мы живем в Береславе, команда базируется в Береславе, живет, живет в Береславе, тренируется в Береславе только на игры, играем мы в новой каховке. Э, ну такой вот момент, ведь много болельщиков ваших осталось в Крыму. <связнодний> да. а, они бы тоже хотели приехать на матч. А ну вот сам момент трансфера, да, от Ченгара, э вот, команда как-то может или федерация, например, взять на себя решение э -э этих вопросов? Ну, смотрите, то, что касается команды, мы болельщиков, например, которые приезжают в Херсон э Пока. Мы их э, подвозим на матче. Это было так в прошлом Херсоне. Болельщики проезжали в Херсон, мы их подбирали и везли в Херсон на игру. А многие болельщики, которые из Крыма, они приезжали на своем автотранспорте и сами приезжали в Береслав. То есть, да, конечно, помогаем, но эти все случаи э, индивидуально происходят. То есть болельщики обращаются, мы стараемся им помочь. Конечно, хотелось бы если найдем на это бюджет, то и возить болельщиков с Киева, потому что вот наши материковые болельщики крымские в основном находятся в Киеве, и можно было бы организовывать выезды, например, в какие-то ближайшие города. Там мы так делали несколько раз в прошлом сезоне, возили, например, болельщики, болельщиков в Плиске. Вот у меня вопрос. Такие матерые команды, такие как Шахтер, Динамо, у них есть очень серьезная кузница кадров. То есть с молодых ногтей выращивают себе, так сказать, смену, юную смену. Вот у меня сынок тоже ходит, там, ему 6 лет, ходит. Не знаю, будет он футболистом, нет, не факт. Вот. Но тем не менее, да. А вот в рамках Федерации футбола Крыма. Не думаете ли вы о создании вот такой тоже школы трудовых, так сказать, вот этих будущих резервов, Ду юных талантов футбола? Думаем, конечно, думаем, мы мы это планируем, но опять же надо на этот на это определенный бюджет. Сейчас в рамках той помощи, которая УЕФА выделила Крымской и Керченской области попробуем может сделать несколько полей и что-то уже думать о академии непосредственно Таврии, которая Таврия, скажем так. Ну и конечно же хочется, чтобы детей, которые, то есть мы должны бороться за молодые умы. Хочется оттуда брать детей, делать вот условия, чтобы они могли тренироваться и помогать их устраивать какие-то, может если не в Таврию, то в какие-то другие футбольные клубы Украины. В Симферополе состоялось итоговое заседание детско-юношеской футбольной лиги Крыма сезона 2016-2017. Президент Крымского футбольного союза Юрий Витоха в своем приветственном слове отметил, что теперь крымские футболисты по достижениям совершеннолетия могут сами выбирать свое футбольное гражданство. Прежде всего хочу поприветствовать нашу элиту тренеров, подготавливающих будущих профессиональных футболистов, которые уже скоро будут прославлять не только футбол, но и весь Крым. В это непростое для нашего полуострова время, в условиях санкций, мы все же добились решения от УИФА, что наши дети до 18 лет могут теперь переходить как в Россию, так и в Украину, получить там футбольное гражданство, паспорт игрока и дальше заявиться уже как профессионал. Таким образом у них есть шанс быть профессиональными футболистами и не попадать под санкции. Ну что же, 21 век, люди могут делать выбор. Вот, э, Как вы думаете, э, какое количество потенциальных футболистов может прийти в ваш футбольный клуб? Если у нас не будет условия, то на потенциальных футболистов нам никто не придет. Ну, Хотя и сейчас то, что условий у нас в основном нету, но ребята из Крыма обращаются просятся на просмотр. Как бы им отказать мы не можем, но хотелось бы, конечно, бы, чтобы эти футболисты были более высокого уровня, которых в Крыму сейчас негде взять. Потому, опять же, нужна собственная академия, где мы могли бы наигрывать и тренировать этих футболистов из Крыма. Потому что да, нам надо бороться за молодых людей. Вот прозвучало опять слово санкции, да, такое, которое висит неким проклятием над Крымом. А что сейчас в этом контексте вообще происходит в Крыму с футболом? Ну, в Крыму проводят свой аматорский чемпионат, скажем так, в рамках российской пропаганды. То есть, ну, насколько я знаю, что зарплаты там маленькие, только там клуб, кажется, Крым-Теплица, более-менее стоит на ногах остальное все такой очень примитивный уровень даже вот этот э, фейк, который создали оккупанты вместо Таврии, он сейчас э, терпит большие у него сейчас большие неприятности финансовые и всякие, то есть там всех всех более-менее, кто попадал по мячу, их переманило Крымтиблицы. Ну вот э, смотрите, а, а фанаты, да, вот получилось, что две команды, то есть вот та же Таврия и ее вот, Крымский клон. А что с фанатами? Ну, если мы видим среднюю посещаемость матчей фейкового клуба Симферопольского это на 20-тысячном стадионе в 100 человек, то можно, можно представить, что, что людям этот клуб не интересен. Наши онлайн-трансляции, наших игр смотрят люди в 10 раз больше. Ну, кстати, а что вот с трансляциями планируете? Да, планируем как раз, но ну, надо на это нам в первую очередь найти бюджет, потому что это опять же стоит денег. Планируем, конечно, показывать свои домашние игры, и может у нас получится заключить договор с каким-то из трех крымских каналов, которые есть сейчас на материковой Украине, трансляции матчей. Тем более это было бы очень хорошо в контексте в контексте того, что 24 августа начнет свое вещание Крымские каналы на Крым из Чингарской телевышки. Ну и наш канал, собственно. Да, тоже и будет ваш канал, вещей. собственно, тоже. Так что хотелось бы, конечно, этот вопрос наладить и больше Обсудим. с Крымскими каналами сотрудничать в медиасфере. Скажите: ну вот, опять же, вопрос финансирования, вопрос материальной базы это очень важно. Как сейчас складывается у команды? Удается ли привлечь спонсоров каких-то? Как ну, команда до сих пор не имеет постоянного финансирования. Поиском финансирования занимается президент клуба и народный депутат Сергей Куницын. Получается, у него не сильно хорошо. Но надеемся, что все-таки мы выйдем на какое-то хотя бы минимальное, но стабильное финансирование и сможем уже дальше от этого отталкиваться. Можно Например, если у нас будет один нормальный, какие то мелких принять, ну и, собственно, развиваться по этому пути. Ну вот смотрите, сейчас э, такое финансовое положение э, команды достаточно шаткое, я бы сказал. Шаткое. Да? То есть такое там больше знаков вопросов, например, вот, да. чем какого-то вот э, со спонсорами, тоже непонятно как. Ну, а это вообще может угрожать команде собственно исчезновения. Ну, возьмут футболисты, да, разойдутся. Да, команду. но надеемся, что мы не дойдем до такого момента, когда у нас начнут разбегаться футболисты. Все-таки мы эти вопросы э, решим. Ну и, собственно, ну, мы стараемся так, чтобы футболисты играли и ни, ни в чем себе на данном этапе не, не нуждались. А с зарплатами как? Знаете, вот в 90-е годы, например, даже на телевидении бывало так там месяц через месяц, то платят, то нет. Вот. А как ну, зарплат, у ваших зарплатные вопросы это конфиденциальная информация. Регулярно? Регулярно. Ну, слава богу, это хорошо. Вот, но продолжая тему гражданства, да. Кремль упростил порядок получения украинцами российского гражданства. Соответствующий закон, одобренный ранее Государственной Думе, подписал президент России Владимир Путин. Теперь да. от граждан Украины не будут требовать подтверждения выхода из предыдущего гражданства. То есть получается, что э, можно будет иметь и украинское, и российское гражданство. Ну, приблизительно как да. у того арбитра, который... Вот то ли собирался, то ли не собирался судить матч э «Шахтер-Динамо-Киев», э ну вот э не судил, в общем-то. Ну да. Ну, как он сказал, что под давлением общественности? Ну или да, как ну как том, бы общественность сейчас э достаточно сознательная в таких моментах и против того, чтобы всякие там предатели, коллаборационисты или люди, которые так или иначе сотрудничают с оккупантами… Были тут у нас на материке тем более обслуживали такие знаковые матчи для украинского футбола. Но это не только футбола касается. Ну, с другой стороны, знаете, рыба ищет, где глубже, а человек, где лучше. И, ну, вот два паспорта ну, лучше, нам... чем один, например. Да, ну, надо в такой ситуации все-таки определяться, с кем ты, и где, где твоя родина. Если ты выбрал Россию, то зачем себя обманывать, деньги ездить зарабатывать? Ну Но вот, материал. смотрите, собирается Россия, ну для России, вообще для Советского Союза, любые спортивные события, да, наверное, не только для них, собственно, это еще и важный такой политический момент. Вот собираются в России проводить чемпионат мира по футболу. Правда, так вспоминая, значит, провели Олимпиаду в 2008 году, mm -hmm. потом война в Грузии, потом Олимпиаду в Сочи война в Украине, вот теперь чемпионат будут проводить, уж как-то, знаете, моторошно, я бы сказал, ну, чего да, же мы... ждать. Вот, а украинским футболистам, украинским командам, как вы думаете, этично ехать туда или проигнорировать это дело? Ну, дело в том, что надо сначала занять место такое, которое позволило бы там выступать и уже думать, думать что делать дальше. Но что касается... Ну, а если займут? Тогда проблема. Тогда проблема. С другой с одной стороны, вроде как участвовать надо, с другой стороны, неэтично. Плюс неизвестно, что сделать с болельщиками, потому что если болельщики туда украинские поедут, то это реально опасно, что они туда попадут в беду. Это не только касается того, что на них могут там напасть болельщики с России, и они могут иметь проблемы с, их, с российскими бандитами в погонах и со всякими спецслужбами. Ну, ведь что, вот, да. мнения даже вот, в Украине тоже разделились, ехать или не ехать. Да, это, это такой сложный вопрос, на который вот буквально прямо сейчас нельзя дать категоричного. Ну а вы поедете ответа. в случае? Да нет, в тюрьму посадят. Почему посадят? Ну, чего ж не посадить. Чем же вы таким занимались в Крыму-то расскажите? Ну, был, любил свою родину. Но да. это теперь вне закона. Но видите, вот да, родину любить – это такое дело. Может быть, именно очень даже кому-то прибыльное, может ну, быть, да, у, не, опас... у некоторых получается два, две родины, два паспорта. <смех> <смех> ну смотрите, вот все же, возвращаясь к крымскому футболу, к этим санкциям, к этой всей ситуации, когда крымский футбол оказался, вот его сейчас загоняют на уровень такого дворового, то есть, ну вот играет там теплица, вот там, там Керчи, еще что-то, но они дальше никуда не могут выйти, это, то есть, ну, это совсем печальная история. Как но... вы думаете, как долго это продлится? Это продлится ровно до деоккупации Крыма и, собственно, возвращения Крыма до под юрисдикцию Украины. Ну, еще, конечно, не сразу там все наладится, и пройдет еще какое-то время еще более тяжелого переходного периода. Ну, будущее крымского футбола может быть только в составе Украины. А ну, но ну все... можно еще в Абхазии играть, в России. Ну, это все не серьезно. Так на таком уровне крымский футбол может только умереть. Логично, логично. Смотрите, вот есть Федерация крымского угу. футбола на материковой Украине, есть прокуратура Крыма угу. на материковой Украине. Как вы думаете, есть ли смысл создать какое-то, не знаю, Министерство спорта Крыма? Или это просто будет очередная вот еще там какие-то чиновники? Я которые... думаю, что да. На данном этапе это будет пока бес, бесполезный орган. А как вы видите, как могут быть решены вопросы вот тех крымских футболистов, тех команд, Таврии, опять же, которые на материковой Украине сейчас? Может быть, если их будут эффективно решать, приедут еще оттуда команды? Конечно, конечно. Я есть такой пример футбольный клуб Карабах, азербайджанский. Это клуб, который представляет оккупированную территорию, но он играет в столице Азербайджана, и это топовый клуб этой страны. И то есть у них этот клуб выступает постоянно в Еврокубках, занимает ведущие места в чемпионате. Этот клуб, наверное, один из самых известных клубов с этой страны. И хорошо бы было, если футбольный клуб Таврия, к футбольному клубу Таврия, государство относилось так же само понимаю, что у государства есть много проблем, у нас война, у нас и беженцы и экономическая ситуация не, не очень хорошая, скажем, в стране. Но мы должны постоянно напоминать про Крым, что Крым это наш, что Таврия, например, ну не только Таврия, это бренд нашего украинского Крыма, и мы должны такие проекты, конечно же, поддерживать, чтобы и население не забывало, знаете, как мы играли в аматорском чемпионате, автобус, брендированный «Таврия», приезжает, и все люди смотрят. Или я, например, в те же близкие приехали, едет... Мужчина на велосипеде говорит: "О, вы Симферополь?" Я говорю: "Ну да." Это. А я ж с соседнего села приехал, в Бутавре играю. Вот так вот надо к, развивать этот бренд и поддерживать, как минимум поддерживать. Ну, это было поддерживать бы и с другой стороны это и реклама и какая-то. Это и реклама, ладно, окей, и, скажем да. даже пропаганда, ну в хорошем Знаете, смысле даже, этого слова. Даже, да, вот опять же и возвращаясь к тем футболистам, которые сейчас вот их сбивают в этот дворовой футбол в Крыму, вот опять же они могли бы приехать, да, вот, а проводите вы какую-то какие-то там, не знаю, какие-то рекламные кампании по этому поводу? Пока не проводим, но, скажем так, что много желающих приехать. Но, опять же, надо смотреть, что не запятлена на репутация ли у этих футболистов, не были они связями с оккупантов и так далее. То есть... То есть ясно, что есть индивидуальные случаи, когда можно взять такого человека, но есть, надо, надо его очень сильно проверить, спросив, чей Крым. Ну, вы знаете, вот, э, когда предъявляют претензии там, таким людям, как там, спортсмены или ага. там какие-то актеры, которые ездят на гастроли, значит, и так далее. Вот. А вообще это корректно, но ну, люди, в общем-то, далеки эти, на самом деле, от политики. Вот эти играют в футбол, эти там играют, там, поют на сцене. Ну, с, с одной стороны, да, у них, может, и свое мировоззрение, но в то же время как-то надо понимать, что у нас тут происходит конкретно в стране, и что у нас действительно идет война, погибают люди, ты, с одной стороны идешь там или к как играть именно по теху или петь у них э, на корпоративе, грубо говоря так, но опять же вот разные есть случаи, то есть если взрослый человек там запятнал свою репутацию, то он уже, мне кажется, на него дорога должна быть закрыта, а молодой человек, человека, например, у которого там, до 18 лет не было возможности покинуть э, Крым у которого приходилось тренироваться в оккупации, то конечно же эти случаи, ну, человек не мог не по своей воле не мог ничего альтернативного делать. То есть, конечно же, такого человека надо брать и помогать ему. Ну что же, Олег, я желаю команде «Таврия» побед. Ну, в общем-то, как, собственно, и всем нам. В студии ну да. работал Георгий Спасокуковский. В гостях у нас был вице-президент Федерации футбола Крыма Олег Камуняр. Чтобы всегда быть в курсе событий, подписывайтесь на «Я Крым» в Фейсбуке. Всего доброго.